Доброе утро. Решил для вас записать долгожданный гайд о том, как установить шрифт в CSGO. В общем-то, нужно будет перейти по ссылочкам в описании и скачать вот этот замечательный шрифт, если вы хотите установить шрифт, как у меня. И также скачать еще два файлика. Конфигуратор и Color Mod. Блять, ебал я нахуй рот. Качаем, блять, для начала шрифт, чтобы его установить. Заходим, значит, в загрузочки, правая кнопка мыши. Установить для всех пользователей. У меня уже установлен, и я нихуя делать не буду. Качиваем Color Mod и также скачиваем конфигуратор. Блять, там нахуй. Дальше-то что? Так, после того, как скачали два этих файлика и установили шрифт, заходим в конфигуратор. Тут у вас, блять, не будет вот этого ебаного пути до Counter-Strike, поэтому нажимаем на эту ебаную папку, блять. Заходим по пути локальной диск C, программ файл, Steam, прочее там поебота, видите, блять, на экране. И после этого выбираем CSGO.exe, нажимаем открыть, блять. Все, он должен здесь появиться, все должно быть, заебись. Дальше, блять, ищем, блять, нахуй, фонд, нахуй, блять, шрифт, в общем-то, блять, ёпта, это вообще хуйня тут есть, блять. Находим, значит, вот это я не знаю, блять, даже как прочитать, нахуй, оно вам не нужно, не трогаем, блять, нажимаем apply, видим, блять, прекрасную иконку, done, значит, все заебись работало. После этого, значит, открываем текст Color Mod, ёпта, моя хуйня какая-то вылезла, installation нам нахуй не нужен, берем вот эту вот хуйту, блять, Color Mod, значит, заходим в Steam, правая кнопка мыши, свойства, локальные файлы, обзор, блять, куда дальше-то, CSGO, ресурсы, и вот эту поеботу сюда скидываем, блять, не тот файлик, уякс, ну, у вас будет без замены, у меня с заменой, заменили, заебись, можно поеботу закрывать, здесь, значит, заходим в общее, и самое главное, нам нужно прочитать вот эту прекрасную команду Language Color Mod, и важно, если у вас до этого стояла какая-нибудь команда Language English или какой-нибудь другой язык, вы, блять, заходите, ну, вы ее нахуй удаляете, заходите в язык, выбираете себе тут нужный язык, и в конце пишите вот эту вот поеботу, все, тогда у вас сохранится старый язык и применится Color Mod. Давайте посмотрим, что за поебота у нас вышло. Вот мы появились, блять. Давайте проверим этот ебаный Color Mod. Оп, значит, смачок полетел. Видно молик, видно флешка. Заебись. Блять, а хаешка? Хаешка. Ну, тоже все нахуй. Все заебись, все работает, вся поебота готова. Блять, специально для вас встал нахуй пораньше.